дорогие товарищи. Больше, больше. ближе. Ближе. Слышно. Добрый вечер, харьковчане. Я вас призываю всех единым фронтом бороться за свои права. Всех до единого. Вы все должны интересоваться законами. Я подала лично, мне 73 года, я подала лично 93 поправки в Верховную Раду. 73 поправки мы внесли. Вот. Вы все должны, те законы, которые вам мешают в вашей жизни, в вашем бизнесе, вы все должны писать в Верховную Раду. Город Киев, улица Рушенского, 5. Это адрес Верховной Рады. Все вы должны приходить на выборы. 50% вас ну не тех, что тут стоят, а население. На выборы не ходят, говорят, все равно подделают, все равно сядет тут в кресло, кого захотят посадить. Я принимала участие все 20 лет, вот эти, ходила и принимала участие в избирательных кампаниях. Подделок действительно столько, что вам присниться не может. Лично я писала протоколы, бегала в суд, подавала, звонила в Киев. Вы поняли? Вот. Меня там уже скоро убьют, потому что я в каждой школе побывала в избирательной комиссии. И занималась, ну, короче говоря, распространением литературы. И людям рассказывала. Рассказывать людям не надо, почему я такой плохой, а кто-то там хороший. А надо рассказывать о их подвигах. Плохих или хороших. Все зависит, понимаете? чтобы люди поняли, все познается в сравнении. Потому что э, очень хорошо готовят пиар-технологии, даже за границей для нашей страны. И все это распространяется в газетах, по радио, по телевидению. И простые люди, которые далеки от политики и экономики, они не могут отделить правду от лжи. Это очень важно. Если у вас есть какие-то проблемы бейтесь до последней крови. Мне э, начислили сразу пенсию, в два раза большую, потом она не росла. Однажды мне хватило ума сесть и обратиться и в Верховную Раду, пенсионную, министру пенсионного обеспечения, премьер-министру и президенту. Я вложила копию трудовой книжки, копию справок о зарплатах. Мне прибавили к моей пенсии 650 гривен. Посмотрите на меня и удивитесь. Мне 73 года, у меня ума хватило. Я не думаю, что вы все глупые. Я думаю, что вы все просто, ну как народ у нас привык говорить. А, не дойдет письмо, никто не будет ничего делать. Делают. Когда мы зятья набрали кредитов, а моя дочка и внучка имели в моей квартире часть квартиры приватизированную. Банкиры забегали ко мне домой отнять квартиру. А я им показала, где раки зимуют. Я написала во все инстанции. И в Верховную прокуратуру. Во все абсолютно. И в Национальный банк. Почему? За границей кредиты дают под 1,5-2%, а у нас кредиты под 20-15%. А в начале давали вообще по 30% кредиты. И почему у нас такие штрафные санкции? Вот. И почему я, бабушка, должна, моя квартира, и терять квартиру ради того, что там, понимаете ли, зарплату не заплатили, да? А там в банке опоздали, в нужное число заплатить. Значит, включаются штрафные санкции. И люди, взявшие кредит, остаются без жилья. У нас очень много появилось бомжей, которые не имеют жилья. По этой причине, прежде чем вы будете брать кредиты или ваши дети и внуки, вы им объясните, ни в коем случае в этом государстве нельзя связываться с кредитной мафией. Банкиры это мафиози. Туда забудьте дорогу, пожалуйста. Объединяйтесь, поддерживайте друг друга, ходите все на выборы. Победа будет за нами. Слава Украине! Слава Украине!